Испокон веков славится Россия талантами. От отца к сыну, из поколения в поколение бережно передавали мастера секреты своего искусства. Так и до наших дней дошла светлая и чистая красота народного творчества. Недалеко от Москвы раскинулись 3 десятка переходящих одно в другое сел и деревень, каких много на Руси. И хотя у каждого из них есть свое название, называют их все по имени одного из них – Гжель. Знаменито оно своим народным промыслом. Веками гжельские мастера, гончары и художники создавали здесь дивной красоты расписную посуду. Она-то и есть Гжель. Как часто это бывает на русской земле, с нее самой все это и началось, а точнее с глины. С давних пор были известны залежи знаменитых белых гжельских глин. Само слово «гжель» происходит от глагола «жечь», то есть обжигать глину. Гончарными ремеслами здесь занимались издавна. Самое первое упоминание о Гжеле встречается в летописях правления Ивана Калиты XIV века, затем в духовных грамотах других князей и в завещании Ивана Грозного. В XVII веке царь Алексей Михайлович издал указ в Гжельской волости для аптекарских и алхимических сосудов прислать глины, которая глина годится к аптекарским сосудам. С XVIII века Гжельская волость была целиком приписана к аптекарскому приказу для алхимической посуды. Ломоносов так написал о гжельских глинах: «Нигде не видал я белизною превосходнее». Почти все жители 30 окрестных деревень работали у гончарного круга. Сначала делали чернолощенную и муравленную керамику. Изготовляли чайную, столовую посуду, декоративную скульптуру, вазы, блюда. Гжель никогда не была предметом роскоши, и гжельская посуда предназначалась для трактиров, постоялых дворов и домашнего обихода. Около 1800 года в деревне Володино крестьяне, братья Куликовы, нашли состав белой фаянсовой массы. Там же и был основан первый фарфоровый завод. К концу столетия в здешних краях работало 178 керамических заводов. А в начале XIX века мастера Гжели стали наносить на посуду подглазурную кобальтовую краску. Гжель знавала всякие времена. Были и взлеты, и падения, но после революции народный промысел исчез полностью. Возродился он лишь в послевоенные годы, и в итоге появилась та самая Гжель, которую легко узнают во всем мире. Изготовление гжельских изделий, как любое чудо, процесс довольно трудоемкий, происходящий в несколько этапов. Сначала красота рождается в воображении художника. Карандашом рисуют набросок, эскиз и расписывают задуманным узором. Вот 25 лет я на заводе. Были, конечно, перерывы. Я уезжал, в Германии поработал, на немецких фирмах. Посмотрел, как там работают художники. Все похоже. Но Гжель, конечно, это родина моя, вторая. Я к ней прирос. И, в общем-то, для меня это очень важный момент в моей жизни. Потому что я здесь стал художником по-настоящему.
Наверное, все. Хватит. Хватит с него, наверное. Ничего добавлять не буду. Затем из пластилина делается модель, по которой отливают гипсовую форму. Нам приходится некоторые детали вот таких предметов, как чайники, квасники, часы, долепливать из пластилина, потому что изначально твой замысел, который на рисунке, он иногда меняется по ходу работы. Вот мне приходится перелепливать, что-то менять, геометрию этого предмета. Ручку, вот я изначально ее думал вылепить по-другому, а в итоге получилась совершенно другая ручка. Я сделал такие специальные, вот видите, такие поясочки, такие перетянутые какие-то вот детали. Вот эта вещь, я хочу, чтобы она была и красивой, и удобной. Как ни хороша и белоснежна гжельская глина, сначала ее нужно подготовить. Мастера творят фарфоровую смесь – шликер. Самая наша работа. Без нас ничего. В глиняную массу добавляют кварцевый песок, каолин, полевой шпат. Эти добавки превратят глину в фарфор. Вот это кварцевый песок, составляющие шликера. А это доломит, как еще шпат по-научному называется. Ну вот еще глина часовьярская. И тут тоже составляющие. Тут 1,5, тут 3. Около 4 тонн. И еще, считай, там каолин. Это уже каолин в раздельно идет. А вот это мельница. Ну вот то, что загружаем, песок, кварцевый песок, пегматит и глину здесь. Вот она в течение 28 часов ходит, где-то 25-28. Вот это готовый шликер, с которого получается фарфор. Вот из мешалки подается насосом в цех в Литейный, где женщины льют изделия, ну, и получается фарфор. Рано утром Манечка выходила на берег, на реку, осмотрела Манечка вдоль по быстрой по реке на воду. Шликер, разведенный до состояния густых сливок, литейщики заливают в форму. Сейчас заливаем вазу. Татьяна Хазова. Пористый гипс формы впитывает влагу из шликера, смесь высыхает, приобретает задуманные очертания и получается заготовка будущего изделия. Сохнуть ему сутки. В каждой формочке своя конфигурация изделия. Там приставные тулова, приставные изделия, там бывает носы, носик, например, к чайнику, носик, там ручка, сам чайник, там и всякие изделия, фигурки всякие, лепнина там.
вот в росписи, как мне нравится в росписи, но большинство я вот делаю вот собрать, и мне кажется, вот так вот красиво, без росписи, потому что мы уже привыкли к этой работе. Ну вот. Пирожок наш испекся. Сюда на станок. После этого изделия подвяливают, сушат до приобретения ими достаточной прочности, чтобы заняться оправкой. Чистим горловину, чтобы не было, она по толщине, чтобы было, губы не было, вот как мы вязали. Считается, что опытный оправщик толщину стенок, которая должна быть одинаковой, умеет проверять пальцами на ощупь. Девка по саду ходила, по зеленому гуляла. Следующий процесс – обжиг. Справляюсь. И утюг ставлю, и подушку ставлю. Ничего. Нравится мне моя работа. И была пока в отпуске, я с ума сошла. Не могу в 4 стенах сидеть. После обжига изделие приобретает прочность, твердость. Обжигов 2. Первый – утильный, второй – политой. Закатываем 3 вагонки. Печь немецкая Редхаммер. У нас она с апреля 93 года. Работает 16 лет. Печь работает на газу. Температура в печи конечная 1320 градусов. Первый обжиг происходит при температуре 950 градусов и превращает заготовку в так называемое белье. По белью и наносится роспись, крытье. Ну вот, допустим, над этой работой конкретно я, наверное, уже вот неделю пишу вот этот пласт, а перед этим была такая подготовительная работа, надо было собрать материал, надо было почитать хоть что-нибудь такое поконкретнее, потому что это идет просто практически иллюстрация. А сюжет «Куликовская битва». Дмитрий Донской выходит на бой с Мамаем. Это, в общем-то, я взяла сюжет из, со старых икон. Я просто нашла. Мне очень понравился этот сюжет. Понравились костюмы. Правда, костюмы там такие очень примитивные, что было самое сложное, это найти костюмы именно татар. Хотелось, но тут, конечно, больше фантазии, чем на самом деле костюм. Инструмент живописца прост. Кисточки, стеклянная палитра, шпатель, баночка с краской, окисью кобальта. Кобальт – особая керамическая краска. Изначально он черный, как сажа, и становится ярко-синим только после обжига. Одной краской нужно добиться всей полноты васильковых оттенков. Одним цветом кобальт, он же имеет растяжку от темно-синего до бледно-голубого. И вот чтобы не запутаться в цвете, разобраться, вот именно сделать так, чтобы это было и красиво, и в то же время все это смотрелось, и портреты, и, в общем-то, я тут старалась даже передать, где молодые, где пожилые, где бородатые, где какие. Гжельские мастера насчитывают больше 20 оттенков синего цвета, который получается после обжига. Мы, художники творческой группы, мы работали все в своем направлении. Один занимается мелкой пластикой,
скажем, один занимается изделиями утилитарного назначения, другой занимается изделиями декоративными, значит, изделиями для интерьеров, для экстерьеров. И в целом это получается очень здорово. Трудно поверить, что гжельской росписи есть всего 3 вида. Главное – это растительная роспись. Травка, злаки, ягоды, веточки, листья, букеты и гирлянды цветов. Форма у них немного условна. Почему-то гжельский цветок, он такой узнаваемый сейчас, потому что он такой характерный. Именно гжельский его ни с каким другим не спутаешь, ведь во многих производствах пишут и розы, и другие цветы. Но вот с одной стороны как бы плоский цветок, а в то же время он собранный, он такой бутонный, узнаваемый такой. Вот. Художник рисует усики, жемчужинки, капельки. Ими заполняют свободное пространство внутри изделия. Когда такая силуэтная роспись, где работает только 2 цвета, фактически черный и белый, в нашем случае синий и белый, здесь очень большая ответственность на том, чтобы все было четко найдено, четко посажено на форму, чтобы читалась и пластика рисунка, и каждый элемент работал сам по себе. То есть не только вот вся композиция звучала, но каждый элемент, он настолько должен быть сделан. Технически это более сложно, чем мазковая роспись, потому что нужно, чтобы ни один элемент на другой не находил, чтобы везде был воздух, потому что не только темное работает, но и белое тоже, оно вот как в кружеве. Затем сюжетная роспись и мелкая пластика, миниатюра. Ну вот скульптура такого типа, она предусматривает рассмотрение ее с близкого расстояния или для организации какого-то небольшого пространства. Допустим, полочки там, где-то небольшой. Это место на стенке или там на камине. Небольшая такая скульптура. В общем, размер ее должен соответствовать руке человека. Гжельская миниатюра – это прежде всего жизнь. Сценки из городского и деревенского быта, герои русских мифов и сказок, птицы и звери. Гжельская пластика, по сути, отображение современного мира, современной жизни. То, что нас волнует, окружает. У нас были до веселого времена, невестушка, невестушка. Роспись гжельского лубка предельно проста и подчас наивна, но обязательно с искрящимся юмором и полной узнаваемостью героев. По скамеечкам,
В основном я пишу и птиц, и цветы. Главный секрет гжельской росписи – это мазки, а главный прием – правильное соотношение синего и белого. Есть правило – каждый последующий мазок отличается от предыдущего. Сначала на кисточку густо набирают краску. Далее с разным нажимом раскладывают кистью рисунок. Первые мазки самые сочные, но по мере убывания они светлеют. Если кисть хорошая, она сама сразу пишет. Вот это вот у меня есть 100 лет в обед, точки я ей ставлю. Вот это вот, я и не знаю сколько, ей лет 20, наверное. Еще не списала. Мазок с тенями делается так. Краска набирается на одну сторону кисточки и наносится легким круговым разворотом, то есть поворачивается вокруг черенка. В утолщенной части кисти краски больше, мазок темный. К середине краски чуть поменьше, мазок высветляется, а тонкий кончик оставляет совсем светлый след. Ну, мне достаточно для этой вазы 5 кистей. Ну, 6. Вот которые отводки еще делаются, это более такие поплоше кисти, чтобы хорошие не действовать, не задействовать эти. Они такие более. А так, ну, 6 штук. Может быть, и меньше. Также рисуются и многолепестковые цветки. Так, это я примерно наметила, что будет, где. То есть сейчас по ходу я все равно все буду менять. Круглые лепестки цветка выходят либо четкими, либо мягкими, размытыми. Получается разноокрашенная объемная роза или листочек.
процессе работы она вытирается по утилю, и она становится, она же тоже раньше была такая, да, круглая. А вот когда я же нажимаю с этой стороны, с этой, и здесь плюс. Вытираются кисти, и она получается вот такой лопаткой. Вот она отдельно вот такая вот. Кроме главного узора гжельской розы, изделия расписывают георгинами, лилиями, маками и астрами. Тонким кончиком кисточки наводят стебель, усики-завитки, прожилки на листиках или штриховку. Тоненько кисточками. И это же надо все соединить теперь. Стебелечек. А мы вот листики сделали, теперь мы веточки делаем. И, наконец, орнамент. Прежде всего, это поясок-отводка и шашечки или сетка. Несколько рядов сине-белых квадратов по бортику. Завершая работу, художник ставит свою подпись. Вот и все. После росписи изделия покрывают глазурью. И снова в печь, в политой обжиг. Все. Фу. Стоя.
Здесь температура доходит до 1400 градусов. В печи глазурь превращается в тонкую прозрачную стекловидную пленку, покрывающую ставшие ярко-синими кобальтовые узоры. И вот тогда на свет Божий появляются и, как сказочные птицы, разлетаются по всему миру удивительные гжельские изделия. Моя гжель это творчество. Это творчество в конкретно взятом месте. Я себя не представляю другим в другом качестве. Моя гжель – это все-таки цвет. Синяя традиция, как если увидели синий цвет, значит это гжель. Для меня гжель это вот, наверное, моя жизнь, потому что здесь и моя семья, и мой дом, моя работа. И что очень ценно, это художники, очень талантливые, которые меня окружают, и которые, в общем-то, тоже вдохновляют. И процесс творческий, он не прекращается, несмотря ни на что. Гжель – это такое понятие действительно емкое. Это и река Гжелка, и село Гжель, ну и изделия тоже Гжель. Она разная. Хорошо бы, чтобы она шла от сердца. Если человеку нравится, то он и делает. Вот это замечательно. А я даже не знаю, ну какая она. Не знаю. Для меня и птицы, и цветы. Я люблю и птицы, и цветы писать. Дома писать. Домики такие. Маленькие. Каждое гжельское изделие по-своему неповторимо. Фирменные цвета гжельской росписи – сочно-синий, ярко-голубой, васильковый. Роспись и форма составляют единое целое. Подчиняясь форме, роспись дополняет ее, оживляя детали, подчеркивая то, что было недосказано в пластике.
Воснички московское, топоры, ой, Люковское, топоры, ой, Люковское, велися, завивались, улевая на кудерце, улевая на кудерце, не сами завивались, Вот она, гжель чудесная. Всего двумя своими красками, синей и белой, рассказывает она о России, о синем небе над белыми снегами, о белоснежных облаках в синих озерах, о душе ее, яркой и чистой. Ты лепи морковку, пока мы сейчас легким морковку посадим. Не морковку, вот это вот большая. Давай. Лен, ты можешь площадку взять, сделать, и на одной площадке посадить 2 фигурки. Собери какую-нибудь собаку и кошку, у тебя получится тоже композиция неплохая. А это гжель завтрашняя. Может быть, эти мальчишки и девчонки через несколько лет станут художниками и придут в мастерские, где без малого 7 веков создают народные мастера это чудо из чудес — гжель. Да ты спасибо, да хозяин.